Всем здравствуйте! Давайте приготовим маринованные огурчики в пакетике. Я огурчики помыла, приготовила. Берем пакетик чистенький и кладем туда огурчики. Огурчики я напополам порезала. У меня вкусные домашние огурчики со своего огорода. К сожалению, у меня зелени зеленой не было, но пойдет для этого сушеный укропчик. У меня он этого года. 4 зубчика чесночка нарезаем, чайная ложка соли и чайная ложка сахара. И все берем таким способом и переминаем. Смотрите, какая у нас уже красота. А какой аромат. И ставим в холодильник на 15-20 минут. И можно уже укушать. Я приготовила картошечку. Картошечку выложу в следующем видео. И вот такие огурчики. Какие они вкусные, хрустящие какие.